Всех приветствую на моем канале. Сегодня вам хочу показать очень прикольный узор крючком. Я даже связала его в двух вариантах, в зимнем и летнем, и сейчас о каждом из них расскажу. Узор очень красивый, посмотрите, какой он фактурный, такой рельефный и двухсторонний. Если его вязать из пряжи и в соответствии брать размер крючка. Например, вот эта пряжа у меня 115 метров на 50 грамм, крючок 4 миллиметра. Получается такой плотненький узор, хотя он очень пластичный, очень мягкий. У него такая ячеистая структура, и такой узор будет красиво смотреться в каких-то теплых зимних вещах, и в шапочках, и в свитерах, и в кардиганах, и в пуловерах каких-то. Очень прикольно. А если взять пряжу тоненькую, например, хлопок, вот это у меня 100%, здесь уже 240 метров на 50 грамм. Крючок я брала 3 миллиметра, и посмотрите, получается ажурный узор. Идеален для летних вещей, причем такой ажур в меру дырявый, поэтому можно вязать вещи и не использовать при этом подклад. Узор приобретает такую вертикальную структуру, то есть подойдет абсолютно любой фигуре и не будет полнить. Достигается такая фактура узора очень простым приемом. Это просто столбики с накидом и столбики без накида. То есть здесь нет каких-то сложных элементов, которые потребуют дополнительных навыков. То есть узор очень простой. Раппорт 2 петли, 1 ряд. Поэтому справится с таким узором любой начинающий мастер. Вот схема узора. Делайте скриншот, сохраняйте себе. Если узор вам понравился, то ставьте сразу же лайк и подписывайтесь на канал. Давайте начинать. Для вязания узора необходимо набрать любое нечетное количество петель. Теперь набираем еще одну воздушную петельку для подъема и приступаем к вязанию первого ряда. Для этого, начиная со второй от крючка петли, вяжем столбик с одним накидом. Первую петлю пропускаем, во вторую ввожу крючок, выполняю столбик с одним накидом. Дальше по цепочке пропускаю одну петельку, в следующую вяжу столбик без накида. Накид на крючок и в ту же самую петлю вяжу столбик с одним накидом. Это и есть наш раппорт узора. Столбик без накида и столбик с одним накидом. Повторяю раппорт, вновь пропустила одну петельку. Во вторую вяжу сначала столбик без накида, затем в ту же петлю столбик с одним накидом. Вот я выполнила второй раппорт узора. И заканчиваю уже вязание. В последнюю петлю воздушной цепочки провязываю раппорт узора. То есть сначала столбик без накида, затем столбик с одним накидом. Получается, что между раппортами узора мы пропускали одну воздушную петлю. Приступаем к вязанию второго ряда. Начинаем с воздушной петельки подъема, разворачиваем вязание. И теперь во вторую от крючка петлю вяжу столбик с одним накидом. И вновь приступаю к вязанию раппорта узора. Теперь мы в столбике с одним накидом предыдущего ряда будем провязывать нашу пару столбиков, то есть наш раппорт узора. Получается также одна петля пропущенная, это столбик без накида, следующая петля соответствует столбику с одним накидом, я в него ввожу крючок, вяжу столбик без накида, накид на крючок и в ту же самую петлю столбик с одним накидом. Раппорт узора готов. Вяжем второй раппорт узора также в столбик с одним накидом предыдущего ряда, то есть столбики без накида мы пропускаем. И заканчиваем ряд. Вот у меня столбик с одним накидом. Я в него ввожу крючок и выполняю раппорт узора. Все, дальше мы вяжем, постоянно повторяя второй ряд. То есть вновь идет воздушная петля, развернулись и начиная со второй от крючка петельки вяжем столбик с одним накидом.
И приступаем к вязанию раппорта узора, то есть в каждый столбик с одним накидом предыдущего ряда вяжем 2 столбика. Один из них столбик без накида, второй столбик с одним накидом. Благодаря такому получается очень интересный и красивый узор, универсальный, как я уже сказала, подойдет и к зимней, и к летней пряже. Поэтому пользуйтесь, обязательно сохраняйте в своей копилочке, делитесь с друзьями. Не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. А я на этом с вами прощаюсь. До скорых встреч. Всем пока-пока.